Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, вот уже несколько дней пытаюсь выставить этот ритуал, никак не получается. Много дел, постоянно руки не доходят. Итак, очищающий костер. Я вам много дарила ритуалов, которые убирают застой, убирают безденежье, убирают какие-то препятствия с дороги. Они все рабочие, они все сильные. Но у каждого, естественно, своя энергия, знаете, память крови, родовая память. Поэтому каждому человеку подходит свой заговор, свой ритуал. Именно по этой причине я и отдаю и дарю много различных работ для того, чтобы у людей был выбор. Если что-либо такое не подходит, значит, подходит другая работа. Кроме того, не забывайте, что каждому подходит своя стихия. У кого-то срабатывает замечательно ритуалы, связанные с огнем. У кого-то очищение солью срабатывает быстрее, у кого-то с землей, у кого-то замечательно получается с водой. Поэтому, учитывая эти особенности в том числе, именно по этой причине я выдаю различные работы и различные направленности. Итак, перед вами вольт женский. А вообще свеча, свеча вольт в виде женской фигуры. Такое продают, вы можете такое заказать, купить. Можете сами сделать вольт. Но, естественно, для мужчин это мужской вольт, для женщин женский. И он должен быть похож на человечка. Половые признаки не обязательно, но похоже на человеческое. 2 руки, 2 ноги, то есть человек, голова и прочее. Слепить можете сами. Друзья мои, в работах, в ритуалах для практиков там есть такая особенность именование вольта или по-другому называется крещение. Оно к христианству никакого отношения не имеет, но как бы инициализация этого вольта. Но там совершенно другие работы. Там берется мумия человека, иногда фотография сжигается, перемешивается и подготавливается или изготавливается вольт. Иногда эту фотографию оборачивают вокруг свечи и сжигают по-разному. Вам это не обязательно, но есть несколько обязательных условий. Первое. Вольт может быть любого цвета, здесь разницы никакой. Первое. Вы должны на нем, на этой фигурке восковой, написать свое имя, дату рождения. Полное имя по паспорту. Не так, как вас называют или как ласкательно, полное имя по паспорту. Обматываете черной ниткой. Вот таким образом, чтобы вот были обмотаны руки, ноги. То есть вы показываете некое такое препятствие в жизни. Понимаете, как человек говорит, меня как по рукам и ногам связали, у меня ничего не получается, я ничего не могу сделать, за что не берусь, ничего не выходит и так далее. То есть это жизненные препятствия. Я вам уже говорила и объясняю много раз. Люди, которые пользуются моими работами, у них все может идти замечательно, отлично. И как только они отличились тем, что у них удачная полоса началась, а люди наблюдательные, прекрасно видят, замечают перемены в вашей жизни, может начаться зависть. У вас может кто-то побывать и в гостях, после этого вы можете почувствовать, что у вас как будто бы удачу украли. И такое может быть составляющей. То есть все шло нормально, все хорошо, застой. Зависть, сглазили. Вы сами себе сглазили, лишнего начали говорить. А удача любит тишину, поменьше говорить и болтать. Ой, так хорошо, все у меня получилось. Прекрасно, замечательно. Нет, когда вы делитесь результатом, это совершенно иное. Потому что вас не знают, как вас зовут, даже узнают, вас не видят воочию. Слушают ваш рассказ. Это вдохновляет человека. А когда ты показываешь там бриллиантовое кольцо кому-нибудь из своих подруг,
как там, заядлых подруг. И говоришь, вот мой муж подарил на день рождения или там на 20-летие совместной жизни и все прочее. У них глаза сверкают, кривая улыбка. Мог бы и получше подарить, а сами думают, а мне даже такое не дарили. И после этого раз и у вас все остановилось. Это совершенно иное. Это все означает, что чужая, черная, негативная энергия просто пришла в вашу жизнь и приостановила все. Это имеет место быть. Так вот, в таких случаях, вместо того, чтобы переживать, плакать, сидеть там, биться об стены, что у меня все было хорошо и что теперь делать, берете и делаете подобные работы, которые вам даны. От черной зависти есть ритуал, есть жечь застой, да. Что еще у нас? Убрать нищету, изгнать горемыку и так далее. Очищайтесь обязательно от этого. И после только проводите ритуалы на удачу и прочее. Потому что пока вы не изгоните энергию, эту черную энергию, да, привлекать что-либо, ну не то, что бесполезно, сработает очень слабо. Итак, соль, которая всегда символизирует очищающую материю, потому что соль, он вбирает в себя всю вот эту вот черноту, черную энергию, поэтому солью очищались испокон веков. И соль стоила очень дорого, поэтому, знаете, соль была сродни серебру. И поскольку вот это такой дорогой продукт, когда-то, некогда, из-за соли иногда бунт поднимали. Вот такой вот дорогой продукт, он редко находился, то есть тяжело добывался и был очень дорогой. И считалось, что если жертвуешь духом такую дорогую, ну не вещь, а дорогой материал, дорогой продукт, ингредиент, значит, эта жертва будет принята. И тем более, что кристаллы соли обладают очищающей энергией, силой. Соль, вольт в виде человека можете слепить сами. Значит, нужно обмотать черной шерстяной ниткой, обязательно из шерсти, не другой. В других ритуалах подходят другие. Здесь именно шерсть. Далее. 6 черных восковых свечей. Прошу не спрашивать у меня, где найти, а что делать, а можно ли фломастером красить. Нет. Воск должен быть черный, у него особая энергия. И работать сильнее. Я здесь сделала по стилю своей прабабушки. Она ставила свечи в зерно или в пшено, или в ячмень, одним словом. Считалось, во-первых, они лучше держатся, и считалось, что вся темная черная энергетика поглощается ячменью, а потом она это все, естественно, выкидывала. И знаете, что самое интересное? Обычно ячмень, когда кидаешь, или пшеницу, прорастает. Везде прорастает. А вот после этих чисток и прочее из-под свечей не растет. Такое ощущение, что из них вытягивалась жизненная сила, энергия жизни. Это все серьезно, это все реальность, это все есть, это все испокон веков было, это все работает. И поэтому ко всему этому относитесь серьезно. И соблюдайте все эти меры предосторожности, которые вам сказаны, и все вот эти особенности ритуалов и, скажем так, все условия. Если вы хотите, чтобы у вас получилось. Это так, просто для освещения, чтобы лучше было видно все действия, которые я делаю. Итак, вот таким образом, значит, зажигаем 6 свечей, потом зажигаем сам вольт. И он должен полностью растаять, вместе с этими всем должен сгореть. И, значит, все это уйдет, естественно, в соль. И после того, как мы 6 раз прочитали, мы ждем, пока этот вольт догорит. Потом это все вместе с 6 огарками свечей
Все это кидаем. Ну, свечи можно потушить, когда вот прям догорит до этого предела. Естественно, можно потушить. Главное, чтобы основная часть сгорела. Это пшено вы поставите или 6 подсвечников, не имеет значения. Значит, вытаскивайте только свечи вместе с этой солью и с растаявшимся вольтом. Это все нужно перевернуть, черную материю. Вы можете использовать старые свои алтарные ткани. Вы же для чисток берете черный цвет, да, черные ткани. Вот, сохраните их, не кидайте, не выкидывайте. И можете потом в этих ритуалах использовать, когда нужно там, значит, в черную материю выносить, там оставлять. Вы можете вот эту материю использовать, потому что, во-первых, там уже грязно, там обожжённое, все такое, время от времени ткань меняется. И, во-вторых, она поглощает всю эту черноту, естественно, его просто хранить нет смысла ни для каких дел. А вот для таких вот работ, для таких чисток выносить, он замечательно подходит. То есть этот материал можете использовать в таких вот целях. Зажигаем вольт. Вы можете этот вольт слепить из скольких свечей хотите. Как вам удобно его слепить, так и слепите. То есть если вам 5 свечей понадобилось, можете все. Главное, чтобы наверху был фитиль, чтобы эта свеча общая, уже вольт свеча, она начала гореть, чтобы она горела. То есть приспособьте. Или закажите, есть такие, ну сейчас таких магазинов магии, мне кажется, везде полно. То есть даже тут искать не нужно. И везде есть подобные, скажем, атрибуты, свечи и все, что нужно для подобных работ. Сейчас все есть. Раньше люди своими руками все делали, передавали заодно и свою энергию. Сейчас можно готовые купить. Знаете, по силе равны ли? Если правильно сделаете ритуал, в принципе, особой разницы нет. Главное здесь делать правильно. Читайте 6 раз. Когда будете читать, будет такое ощущение покалывания, как будто вот по лицу вот проходит, как комары кусают. Начинает вот это вот покалывание всего тела, лихорадить начнет, может затошнить, может вырвать, потому что вы отрываете от себя эту черную энергию. И после станет легче, намного легче. И вот это ощущение безысходности, беспомощности, отчаяния иногда, опускаются руки. Согласитесь, когда у человека вроде все шло хорошо, в какой-то момент все встало. Или какое-то дело вот уже должно получаться, и ни в какую, просто как пробка образовалась, и не пробьешь эту стену. Вот в таких случаях это все очищается. В течение 2-3 дней все встает на свои места. Если все сделаете правильно. Выносить можно на следующий день, или в тот же вечер, или тот же день. Значит так, про Луну не спрашиваем. Открываем мой видеоролик и смотрим. Луна в магии. Если бы Луна была важна, я бы сказала, мои работы, в принципе, в основном, они созданы таким образом, чтобы человек не ждал какого-то цикла, да, лунного цикла для того, чтобы провести. Поскольку деньги нужны всегда, и защита нужна в любое время, ты не можешь ждать какого-то особого времени для того, чтобы что-то для себя провести. Согласитесь? Поэтому они созданы именно... Ну, такой стиль называется уникальный, который подходит в любое время и прочее. Но проводить можете в любой день, но старайтесь в праздники и на выходные такие чистки не проводить, потому что у праздников и у выходных отрицательная энергия. Потому что мы знаем, что человечество в основном праздновать не умеет. Это пьянки, это, скажем, скандалы и прочее. И у праздников и выходных энергия не очень хорошая. То есть неподходящая. Но если прям вот не втерпешь, можно провести, но сработает не так. Не так сильно. Ничего плохого не будет, но он не так сильно. Постарайтесь избегать праздников и выходных. И, значит, провести в темное время суток. Это обязательное условие.
то есть ночью, глубокой ночью, вечером, когда еще солнце не взошло или когда уже солнце село. В это время особенно сильно получается. Начнем. Костер жертвенный, огонь спасительный, к тебе обращаюсь. Плитку, что мне дорогу закрывает, отжигай. Невидимые препятствия сжигай. Испепели то, что связало меня по рукам и ногам, что меня на месте держит и идти не дает. Костер жертвенный, пылай, искры жаркие на 4 стороны метай. Дороги мои огнем расчищай, закрытые пути мои открывай. Сгори нищета, сгори маята, сгори застой. Обратись во прах, как дым уходит неудержимо, так неудержимо уйти неудача. За черные горы, за бесплодные пустыни, где люди не ходят, где гады не ползают, где кони не бродят. Сгори плитка, черная нитка, сгорите препятствия, дорога откройся, дорога откройся, дорога откройся. Свершилось, заклято. Костер жертвенный, огонь спасительный, к тебе обращаюсь. Плитку, что мне дорогу закрывает, отжигай. Невидимые препятствия сжигай. Испепели то, что связало меня по рукам и ногам, что меня на месте держит и идти не дает. Костер жертвенный, пылай, искры жаркие на 4 стороны метай. Дороги мои огнем расчищай, закрытые пути мои открывай. Сгори нищета, сгори маята, сгори застой, обратись во прах, как дым уходит неудержимо, так неудержимо уйди неудача. За черные горы, за бесплодные пустыни, где люди не ходят, где гады не ползают, где кони не бродят. Сгори, плитка, черная нитка, сгорите препятствия, дорога откройся, дорога откройся, дорога откройся. Свершилось, заклято. Немного кружится голова в такой момент. Костер жертвенный, огонь спасительный, к тебе обращаюсь. Плитку, что мне дорогу закрывает, отжигай. Невидимые препятствия сжигай. Испепели то, что связало меня по рукам и ногам, что меня на месте держит и идти не дает. Костер жертвенный, пылай, искры жаркие на 4 стороны метай. Дороги мои огнем расчищай, закрытые пути мои открывай. Сгори нищета, сгори маята, сгори застой, обратись во прах. Как дым уходит неудержимо, так неудержимо уйди неудача. За черные горы, за бесплодные пустыни, где люди не ходят, где гады не ползают, где кони не бродят. Сгори плитка, черная нитка, сгорите препятствия. Дорога откройся, дорога откройся, дорога откройся. Свершилось, заклято. Костер жертвенный, огонь спасительный, к тебе обращаюсь. Плитку, что мне дорогу закрывает, отжигай. Невидимые препятствия сжигай. Испепели то, что связало меня по рукам и ногам, что меня на месте держит и идти не дает. Костер жертвенный, пылай, искры жаркие на 4 стороны метай. Дороги мои огнем расчищай, закрытые пути мои открывай. Сгори нищета, сгори маята, сгори застой, обратись во прах. Как дым уходит неудержимо, так неудержимо уйди неудача. За черные горы, за бесплодные пустыни, где люди не ходят, где гады не ползают, где кони не бродят. Сгори, плитка, черная нитка, сгорите препятствия, дорога откройся, дорога откройся, дорога откройся. Свершилось, заклято. Костер жертвенный, огонь спасительный. К тебе обращаюсь, плитку, что мне дорогу закрывает, отжигай. Невидимые препятствия сжигай. Испепели то, что связало меня по рукам и ногам, что меня на месте держит и идти не дает. Костер жертвенный, пылай, искры жаркие на 4 стороны метай. Дороги мои огнем расчищай, закрытые пути мои открывай. Сгори нищета, сгори маята, сгори застой, обратись во прах. Как дым уходит неудержимо, так неудержимо уйди неудача. За черные горы, за бесплодные пустыни, где люди не ходят, где гады не ползают, где кони не бродят. Сгори, плитка, черная нитка, сгорите препятствия, дорога откройся, дорога откройся, дорога откройся. Свершилось, заклято. По-моему, 6 раз прочитал. Но учтите, если вы возьмете вот такую свечу,
эта свеча будет гореть долго. Поэтому это тоже учитывайте. На всякий случай. Всем удачи, всех благ. И пользуйтесь, меняйте свою жизнь. Все в ваших руках. Просите, и силы вам помогут. Всем всего хорошего.